ёбаный свет, блядь. А Ну, шо с по Рената костру, вернулся. шо по хуйне, брат? А, в Кении. Шо по костру вообще? О, жмыхи. Костер не сделаем, ёбаный свет. Чё ты там вякнул? Говорю, жмых, костер не сделаем. Ты чё там опух, что ли? Мы тебя пух, говорю, жмых, костер не сделаем. А ты что, особенный? Давай этот, блин. Давай, чеши отсюда. Ну, Тебе все, кто нужен, новые ты в зоне, сделай. В чем Те, проблема? кто новые в зоне, на них говорят жмыхи. Я слышал. Ну я ну. понимаю, и что тут такого? А ты что, Костер, старый в костер зоне или что? тебе нужен, ты и сделай. А ты, дружище, я что-то не понял. Ты видишь, я новый или старый? Да, я вижу, что ты новый какой-то вообще. Новичок. А я вижу, что ты какой-то опухший. Опухший? А почему? Ну да, и будешь, что мне тебя ты- опухшим звать, что ли? Ну, Слушай, если ты тебе просто нравится. будешь Ну, типа, свистеть за друзьям опухшего получишь своим. баллов. Слышишь, алло? Ну, Алло, давай, короче, Свистеть смотри, будешь бумагу. друзьям своим. ну. Так а что я Или плету? Я не собаке, могу или понять. собаке своей свистеть будешь. А ты подожди, так а что я плету, я не могу понять. Ребята, ну давайте без Ты конфликтов. свистишь, понимаешь? Да чё, ладно, Эй, ничего. Кень. щу! Эй, подожди, щу! Что тебе ты собаки говоришь? Как ты Пытаюсь. нам свистишь, что ли? А что, мне нельзя посвистать или что? Я не могу понять. Я говорю, друзьям своим свистеть будешь. Слышь, да пошел ты нахуй, чтобы я друзья свистел. Я подпишу Нахуй лучше твоя вам. жопа хороша. Ну реально, мне легче посвистать вам, чем всем свистать. Но единственное, кстати, не с детства, понимаешь, как? Я думаю, каждого не назову. В частности, вас я тоже друзьями, в принципе, не называю. Вы чужие люди. Говорю, я к тебе в друзья Я не подошел, набиваюсь. я Тем подошел, и более, ты просто... слышь, Алёша, Слушай, ты, тем более, долбоёб, тем более, я подошел и Алёша, сказал нормально. Чё Слышь ты, Валера. Замути костер, пошёл Валера, нахуй. нихуя я так не базарил, слышишь ты? Чё, с кем Валерон, там Тебе базар? откат показать? Рон, я Тебе тебе говорю, откат подошел. Я вот как ты, долбоёб. А? Чё, Да да, мне Ебался похрен. нахуй там. Кенни, ты прикинь? Блять. Что Говорит, прикинь? откат тебе показать. Что ты целишься? Ты куда целишься? О, раздуплись нахуй. Че орем там? Смотри, Валера, я тебе говорю еще раз. слышишь? Тебе Снял пацаны отсюда. сказали, я Снял сказал, лично, отсюда. это мои слова были. Я говорю, Чего? о, жмыхи, я говорю, типа свист. Я говорю, костер сделаем или нет? А ты такой типа на Чего себя ты сразу сказал? принял. Сделай костер, давай, чеши отсюда, короче. Есть? Да пошел ты нахуй, блядь. Давай, теряйся. Ёб там она, теряйся Ты отсюда. сам потеряйся.